Настолько ветер разгулялся, да? Ворота пытался закрыть, но бесполезно. Идем, не место здесь. Ворота временно пока что так припер. Приходится пару царапин, естественно, есть. Условия все равно опасные, поэтому то, что оно есть, это более-менее. На крыше тоже успел немножко ситуацию отрегулировать. Не знаю, насколько это ветрено все так же. Крышу подровняли. Все попутно с котами, с котиками, все в порядке. Они у нас вот все один дома. Их у нас 5. Так, футболка как висела, так висит. До него теперь можно добраться. Надеюсь, что можно. Ага. Но ветер все равно с места срывает. Свет, кстати, у нас все отрубили. Думаю, со светом долго они возиться будут, по идее, наверное. Что только сюда не летело, ёшкин-ёшкин. Хотел как раз разобрать, ветер помог. Все смешно только на этом месте, остальное не смешно уже. Сколько работ появилось, ёшкин-гошкин. Вот ты живешь в этом месте, и постоянно работа появляется. Постоянно, вот так вот. Вообще надо было нам дома где-то в каких-то в горах, наверное, где-то строить. Явно в таких местах, где шторм, тебя уж явно не достанет.